Вот, все, устала. Шла на работу. Нарушаю до правила дорожного движения. Да уже пофиг. По дороге. Ничего не чищено. Вообще ничего. Центральная улица города. Это ужас какой-то. Иду. Вот хоть бы один трактор. Аж устала. Но вообще так погодка, конечно, хорошая. 29 февраля. Вот здесь вот я, по идее, должна вот... Где тропинка? Не, тротуар. Все занесено. Я вместе с машинами иду. Надо же, город не успели откопать даже. Опять метель. Зима кончится в этом году, нет? Уф, прям задувает.